Вова, и сегодня будем играть в игру под названием Метель. Будем играть мы за Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел Ладно, поскорее. Реклама, откуда ты? Домой. Начинаем. Красота. Я не знаю, почему в какой-то клетке? А чего нам отмычку маньяк оставил? Нужно выбираться отсюда. Понятно, что надо выбираться. Что надо делать? Я вот вижу какую-то фигню тут. Ключик вон какой-то. Тут что есть? Нет. Как я знаю, нужно какой-то молоток искать. Тут ничего нету. Ладно. Идем быстренько. А сейчас нужно быть спидранером. Какого черта? Блин, персонажи играют. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ладно. Сейчас мы увидим маньяка. Я уже давно играю в эту игру. По сути, у меня тоже есть несколько скинов. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Либо я что-то забыл. И стоп. Видимо, показалось. Повезло. Ага. Ребят, кстати, как вам играть с вебкой? Так, чем нам надо? Это получается 9, 6, 7, 8. Девять, 6, 7, 8. Открываем дверь. Беженькаем. Что нам надо? Я знаю, вот тут может что быть. Ладно. Спавн всегда разный. Твою же мать. Приседанькаем. Берем отверточку. Закрываем дверцу. Но главное ничего не забывать. Все, сейчас придет 100%. Да. Красавчик. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Кстати, кто начинает играть в эту игру, обычно, когда вы что-то делаете не так, он бьет током. Реально. Помните, я снимал Сизеру, я постоянно играла типа с Даней в Сизеру. У Дани тоже вышло видео на канале по этой игрульке. Надо вот эту штуку открутить. Часть кирки А. Что нам дальше-то делать? Я забыл. Сейчас, секунду. Мы продолжаем. И, короче, вон там у меня есть
включил подсказку. Сейчас пододвину. Что-то в шкафчике. А, это понятно. Сейчас, получается, вон там у нас должно быть вот эта фигня. Сейчас будем делать кирку. Кстати, почему-то вот это вот, типа, называется какой-то дерез. Вешаем обратно. Главное, ничего не забыть. Теперь у нас есть кирка. Можем ломать там камень. Что это за шум? Сейчас, по сути, он должен, кстати, прийти и дать нам ящичек. Я играю в новогоднюю версию, тут даже вот елочка есть. Хочешь, чтобы я сыграл другие главы, там для других челиков. Вот, да, он ящик несет. Так, погоди-ка. Все нормально, что ты отстанешь Что-то уже? здесь не так. Ты ко мне пристал. Ходи. Ящик принес и хватит. Видимо, показалось. У меня такой хриплый голос. Реально. Что у нас там в ящичке? Болторез. Нам должно быть сейчас... А, точно забыл. Рука болит. О, вот она. А где эта штука? Штопор. Болторез. Вот она. И теперь мы сливаем водицу. И у нас тут ничего нет. Обычно тут всегда лежит что-нибудь, но тут ничего нету, ладно. Можем уже все делать. Даем питание. Закрываем дверку. Ой. Нет, нет. Что это за шум? Что за шум, а драки нет. Сейчас вы поймете, для чего нужна эта штука. Чтобы дверь закрывать. Давай, давай, быстрее. Ну все, она уже поднялась. Сейчас мы уедем на лифте. А ну, живо открывай дверь. Вот, видите, он типа сейчас будет выбивать, стараться в дверь. У него это получится. Выключим. Кто хочет узнать, для чего нужен вот этот вот напильник, в следующей серии я расскажу. Вот так. Где ты, черт возьми? Вот для чего нужен. Там потом нужно будет разрезать решетку, чтобы получить маску. Но я уже ее получил. Это вот маска кролика. Будь ты проклят! Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Вова. Всем пока-пока. Это Адель. Всем пока.